Может, это вообще кто-то русский шпион? Прошло два часа. Звоню, Мэшка. <звук> Алёна Алена А, Алёна, да. Да. Скажи, да, подяку, как написать? На главного врача? Подяку. Давайте я запитаю в да. Кто это, как прозвище ваше? Ну, я хочу, чтобы все в секрете осталось. Ага. Может, вы там хотите написать не подяку, а... Что? как куда, Пацаны говорят рядом. Сейчас я узнаю. Да, вы мне тогда как там телефон... Через сколько вам перезвонить? Через 10 минут. Дякую. Давайте. Угу. Вы поняли? Как они хотят, чтобы им подяки давали. Алена Володимировна, все вам будет подяка за то, что вы забыли мне пакость. Так вот я всех предупреждаю. Не делайте пакости, иначе они вам возвратятся. Сколько прошло времени? Некоторые говорят, что так поздно? Поздно никогда не было. Никогда в любом случае, оно вернется к вам. Вот она мне сейчас даст координаты. Вот я туда и напишу подяку. Что она сделала? 139 уголовного кодекса. Некоторые сомневаются. Нет. Не сомневайтесь. Для меня срок давности не бывает. А вам подяха всем гражданским, что вы внимательно смотрите мой видеоканал. И имейте в виду, иначе они нас будут иметь за наши налоги и за то, что мы им заработали рабочие места. Смотрим. Здравствуйте, Украина, город Кривый Продолжение. Марешка. врач с 10-й больницы, когда началась война, она смылась в город Кривый и поселилась в 10-й больнице на стационаре. Она, вы слышали, говорила, что я русский шпион. Но она приехала оттуда, где поддерживала эти все ситуации, которые сейчас происходят у нас в стране. Вы слышали сам пропуск. Так вот, когда я возбудил уголовное дело по 139, она уехала опять назад. Для нее уже боевые действия там, ну никак. Уволилось три человека. Один умер. И медсестра. Пять человек с этой больницы ушло. Остался Семенев, главный врач. Но он налево-направо башляет всем. Это хорошо. Так вот прокуратура, чтобы вы поняли, Долгинцевского района, Прокопчук Олена, она закрывала два раза вместе с Гафаровым это уголовное дело. Я через суды его открывал. И они сейчас его опять затягивают. Ну ничего, я подал в райотдел по 161, -й. это еще похлеще статья. Дискриминация инвалидов. То просто, может, был бы там штраф, выплатили бы мне деньги, те, за которые я лекарства заплатил. И на этом все закончилось. Но вообще ему предлагал, забирай чеки, давай сюда деньги. И все, на этом закончится. Нет, это жлобы. Они никогда ничего не влаживают. Государство у нас сыпется полностью. И снаружи, и снутри. Они только берут. Но ну, ничего делать не будет у нас в Украине. Пока мы не будем это делать. Поняли? Мы. Колхозы. Поднимать продовольственную программу, а мы производство здесь в городах. Это все быдло, военное, мусоровское, не будет ничего. Так вот, я к чему веду. Я написал заяву позавчера в мусарню по 161. Ну, по моим данным, они не внесли в ЕДР. Но у меня уже есть сразу в суд, потому что я знал. Две заявы, скарга и заява. Если они не вносят, я сразу через суд вношу. Вот. Тогда будет весело. Мусора и прокуроры. Теперь я вам объявляю войну. Посмотрим, чем это закончится. Теперь вы будете смотреть, как себя ведет Прокопчук в судах. А также Куриленко и все остальные. Я буду посещать туда. Потому что 139-я статья Конституции и есть столбик перечень. Им запрещено нам препятствовать. Мы будем вас контролировать по закону, как вы подделываете документы на граждан цивильных. Ну что, война так война. Всем удачи и хорошего настроения. Может, это вообще кто-то русский шпион. Для улучшения вашей видимости на YouTube-канале принимаем помощь, хоть маленькую копейку. Реквизит в описании под видео.